Здравствуйте. Вы вместе пришли или встретились в коридоре? Нам на входе встретились. Каким настроением идете? Кра, Кра краще на выходе запитайте у нас. Это будет важнее, я думаю. Ну, как коалиция скажет, так и будем. будет нас будет Здравствуйте. Здравствуйте. А, как вам живется в нефракционном не фракционно? Слушайте, знаете, спать стал спокойно. Наверное, приобрел душевное равновесие. Потому что стал действительно спать гораздо спокойнее. Вот это вот самое главное, когда тебе не приходится пытаться быть, знаете, раздваиваться. А когда просто остаешься быть самим собой. С каким настроением на программу идете? С настороженным. С настороженным. Потому что есть чувство, что страна, по всей видимости, входит в какой-то достаточно сложный период. И как она из него выйдет, я думаю, никто сказать не может. Я знаю, что оставаться там, где мы сейчас, и идти по той траектории, на которой, по которой мы идем сейчас, это для нас неприемлемо. И в то же время есть много разных планов, что делать, какой из них победит. Хватит ли нам мудрости, чтобы найти правильный план? а иногда кажется, что не хватит. И вот, вот отсюда идет какая-то тревога. С каким настроением идете к нам на программу? Я, всегда завжди иду с добрым настроем. Завжди. У меня не бывает, пога... нет плохого настроения, у меня плохие дела имеют. Есть плохие дела в Украине, но это совсем не связано с моим настроем. Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это «Автолайф». Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Здравствуйте. Вы сегодня очень официально. Мы привыкли уже к вам в свитере. Чем это связано? Постирал спортивный костюм, пришлось одеть белую рубашку, извините ради его. С каким настроением идет? С одной стороны, я очень рад, что сегодня впервые на Шустере появятся да, ребята, не демобилизованные, а продолжающие служить, и что наконец-то сделано. Шаг навстречу друг другу со стороны Министерства обороны и САИКа Шустера, чтобы можно было слушать э, информацию и со стороны тех, кто э, по-прежнему э, воюет. Находится на передовой, кто год назад был в самых тяжелых точках, а Чайка не трепка, это из тех людей. С другой стороны, сегодня годовщина по володецу слеко, который погиб в бою под Волги на 12 февраля прошлого года. Мы после программы с ребятами соберемся, тем, кто здесь поменял, вспомню, поэтому. Как обычно, в этой жизни черно-белого не бывает. Все находится даже не посередине, а вот так где-то вот на, на границе цветов. У нас сегодня очень много тем, но начнем мы с боя под Логвинова. Почему это важно? 12 февраля, ровно год назад, вспомните, Нормандская четверка согласовала Минск-2. В тот же день идут ожесточенные бои. И ожесточенный бой идет у села Логвинова. Давайте вспомним. Село Логвинове знаходиться на трасі М-03 між Артемівськом та Дебальцевим. Ця дорога була основною лінією постачання для угруповання українських військ під Дебальцевим. Контроль над селом дозволив бойовикам та регулярним підрозділам російської армії замкнути кільце навколо українських підрозділів. 8 лютого 2015 року уздовж траси М-03, прикриваючи Логвинове, був розгорнутий український батальйон з танками БМП протитанковими засобами. Увечері цього ж дня штаб сектора С віддав батальйону наказ залишити займ, ні, позиції у районі села на спостережному посту залишилися тільки четверо розвідників. Вранці, 9 лютого, бойовики зайшли в село. Українські розвідники передали повідомлення про зайняття ключового села противником та покинули займані позиції. Траса М-03 була повністю перекрита та замінована бойовиками. Наступної доби угруповання бойовиків у Логвиновому було посилене російськими підрозділами танками та БМП. Росіяни задіяли бронетанкову групу 5-ї танкової бригади з Бурятії. З цього моменту дорога Артемівськ-Дебальцеве в районі Логвинового знаходилася під їх повним вогневим контролем. Противник майже впритул розстрілював конвої, які намагалися доставити в Дебальцеве боєприпаси та продовольство. 25 українських військовослужбовців взяли в полон, а потім розстріляли. Командування збройних сил назвало це не котлом, а оперативним оточенням. Було прийнято рішення про проведення операції щодо звільнення Логвинового. Для цього були підтягнуті підрозділи з інших секторів. 12 лютого почався штурм угруповань противника. Бойове зіткнення тривало до вечора. Поблизу села зав'язалися танкові бої. Саме під Логвиновим відбувся бій, коли екіпажу танка під командуванням Василя Бошка вдалося протягом кількох хвилин знищити три танки противника. Це рекорд ефективності танкового екіпажу в цій війні. Однак сил для повного повернення контролю над селом та трасою не вистачило. Я приглашаю в студию кавалера ордена Богдана Хмельницкого второй и третьей степени Александра Нетрепко и полного кавалера ордена замужества Павла Чайки. Павел, ожидали, что когда будет ваше представление, весь зал станет? М -м, честно говоря, еще не очекивал. Было очень приятно. А вы, кстати, заметьте, пожалуйста, что первым, я обратил внимание, встал Саша Боровик, человек с западной модели воспитания и там к военным относятся Вспомните, как э, вставал Конгресс и Сенат, когда Обама говорил о военных боровик встал, как только увидел людей в форме. Им поднял весь остальной зал. Я уверен, что люди бы наши встали, но мы должны очень уважать военных. Не те, кто ходят пьяными, сидят в баре, рассказывают: я воевал, имею право, и э, делают вид, что они служили в разведке или снайперами, а тем, кто э, как ребята приехал, форма была с тобой в рюкзаке, оделись, пришли на программу. Потом, может, мы сегодня суслика помянем, но это будет без формы 100%. Что, когда видите пьяных людей, останавливайте их, не разрешайте им пить и позорить память тех, кто реально в этой форме погиб. Это важно. Александр, вот что осталось в памяти через год? В памяти остался, это был наш самый тяжелый бой за всю историю. Он тревал близко 10 годин. Саме таке, ми там, як ви вже сказали, оставили одного нашого товариша, плюс було дуже багато ранених. Плюс там ще що у нас і, і, і погиб і екіпаж БМП і екіпаж і, танк, і танковий екіпаж. Як ви оказались в армії? Не поступив у Львівську академію сухопутних військ, мрія з Так, попал, Вы семьи военных или? Не, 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 не. Сам это в семье военный, еще есть старший, не правда, тоже военный. Так мы начали уже стать военными в семье. А, закончится война. Продолжите служить? Так точно. У ребят была задача разблокировать дорогу и попытаться занять высоты, которые мы, находясь там, еще с августа 2014 года обязаны были поставить там окопаться, поставить бетонные командные пункты, наблюдательные пункты. Вместо этого в Логину у нас было только э, два наблюдателя, которые смотрели, не подходит ли со стороны Горловки кто-нибудь к нашей посадке. И десантников отправили туда, как на всей войне это происходит, э, поедете для понятия боевого духа. Там будет 24-30-я бригада, они там разблокируют всего, а вы, если что, поможете. В итоге пацанам пришлось залезть дальше всех, как это обычно бывает. Вы знаете, что в ВДВ минуту, пока летит Шарева, все остальное время навьюченная скаковая лошадь. Вот они доскакали до самых дальних, до окраин. И 9 часов, я не знаю, есть ли у вас фотография Паши Чайки, которого снял комбат после этого боя. Как выглядит десантник на работе? Мы представляем это всегда голубой берет, красота, ордена, медали, награды. Вот слева Чайка на дне флага 23 августа 2015 года в Киеве. А правая фотография – это тот же Паша Чайка, который сидит посерединке, после почти 10 часов боя под Логвина, только спрыгнул с БТР, и так понравилось это вот, это лицо комбат, что он его щелкнул. Эта фотография мне кажется, лучше всего характеризует войну. Когда вы хотите стать десантниками, вы думаете о левых, а становитесь правыми. Да, Паша? А как вы оказались в армии? В армії ну забрали, виходить, на строкову службу, а далі ну, тоді був командиром роти, зараз вже командир батальйону Майк, е як то кажуть, заагітував підписати контракт. відслужив один контракт. Е зарплата була маленька. Прийшлося піти шукати, як то кажуть, кращу роботу, більш оплачувану. Попрацював в Беркуті. Приїхали хлопці з місії в Косово, купив один, другий, третій квартиру, всі пригласили на новосілля. Я прийшов. Ну і питаю, якраз це літо було 13 го року. Я спитав армію, яку зарплату отримують. Зарплата така сама була, як в Беркуті. Тільки відношення було в армії до мене зовсім інше, ніж в Беркуті. Тому я вважав, що нічого не втрачу, якщо повернуся назад в армію, тим більше, що мене там всі чекали. Ну, хотів з'їздити теж в Косово, за границю, але, бачите, поки не вийшло. Якщо б зараз повернутися назад, пішли б? Звісно. Обов'язково пішов би. Ситуація, яка була вокруг коли ви туди зайшли, ви ж знали, що там були танки, з вами не було танків, з вами були тільки дельфінчики, ті птури, які спускаються з БТР. Сили средств у вас було всього 40 людей, я наскільки знаю. 41. І проти вас вийшли 4 танки, Одного танкіста потім Кабзон, де там в телевізорі э, говорив, що воно за свої гроші отправит обратно в буряті. Да? На підході уже до самого Логвінова, вже ми годин 11 туда зайшли, в саме село на перекресток, То ми бачили, що танк сразу один горів, БМП не стояло і волоше бой проти нас пострілювало. І один Урал питався в сторону Горловки уйти з піхотою. Ну ми його не дали. Короче, йому йти нікуди. Замужність третього ступеню, другого і це першого. Орден не замужність першого ступеню з двох орденів: Зірки і хреста, які носяться на шиї. Какой було получать более не знаю, какой ну, для вас с... был более важный, скажем так? Ну, я думаю, що в першої ступені, звичайно, стати повним кавалером ордена за На той момент я єдиний в АТО, хто протязі кількох. Десь 8-9 місяців заробив всі ці три ордени. Тому було звичайно дуже приємно і приємно, що його вручав міністр. Третьої ступені знайшов в штабі в ящику. Другої мені замкомандира бригади на Новий рік вручив, як дід Мороз. Ну, Перший вручив міністр. Получається, орден третього ступеня мені дали на Новий год замкомандира бригади і підполковник Кура ждав. І за, і за те, що ми туди вийшли з оточення. Потім і, і замужество мені, мені виходить дали, що я був і старший ще під час оборони Донецького аеропорту, і другий і Богдан і Хмельницький за Логерном. У 1993 році в Москві йде прес-конференція, сидять глави держав. І хтось із журналістів задає Борису Єльцину запитання. Ходять слухи, що, мовляв, Росія піде війною проти України. Борис Єльцин встав сказав, що це неможливо, щоб Росія воювала проти України. І звертається до мене, а ви як думаєте Леоніда Макаровича? Я кажу: я точно знаю, що Україна проти Росії воювати не буде. І я, чесно вам скажу, не вірив. то Россия может пойти войной на Украину. Ну, не верил. Но сегодня мы природу России уже, особенно политической элиту, раскусили. Цели мы знаем. Это уже воплощается в жизнь. Желание России уничтожить Украину. Треба будувати могутні збройні сили, жертвуючи навіть найдорожчим з точки зору матеріального забезпечення сім'ї, родини України. Збройні сили сучасні, які можуть дати відсіч ворогові. І... І... і друге, і друге, Україна повинна стати членом НАТО. От сколько говорили, народ України не готовий підтримувати вступлення в НАТО. Сейчас уже молчат, потому что около 70% готов. Но чтобы окончательно определить, надо провести референдум. Поэтому постановка вопроса, готов ли народ, никто не знает, знать не может. Народ может быть готов и не готов. Но есть политическая элита. Вот задача действительно политической элиты ⁇ разъяснить народу... Основные болевые точки этой проблемы: пути ее решения и участие народа. Вот три момента: если это будет разъяснено, народ будет готов. А чего не хватило вот для того, чтобы ну, для победы Конкретно в вашем бою, ну можно более глобально, э, не хватило людей, не хватило снаряжения, оружия, техники, э, не хватило профессионализма в действиях, да, вот несогласованности, какой-то в действиях. Вот в чем причина того, что К жаль, не вийшло бюля, і це село, і дорогу на Дебальцем. На той момент нам казали, що не вистачило пару танків. Було б у нас пару лишніх танків. Я думаю, що завдяки Башку, мінус три БМП, ще один танкист, один-два підбив. Були б у нас більше протитанкових засобів, ми б ще один знищили. Я думаю, що Башко три, і ще один танк. І якщо їх наступало 7-8 і залишилось 3. Я думаю, что они бы просто отступили. Чего лишь два танка. Вот тот бой, о котором сейчас идет речь, это было в принципе не э, не начало захвата Логвинова. Начало началось именно с расстрела КШМ, командно-штабной машины. И для меня именно этот эпизод он был, к сожалению, очередной э, такой э, реперной точкой, очередной раной в сердце, потому что те ребята, которые были... Там даже боя как такового не было, их просто расстреляли в упор. Это ребята, преподаватели Киевского училища связи, которые за день до того были у меня в, тогда еще в народном тыле. Они приехали, у них был приказ выдвигаться в АТО. Кроме парадной формы у них ничего не было. У них не было ни опыта ведения участия в боевых действиях. Это обыкновенные преподаватели, профессура, ботаники, как их называют. Но надо отдать им должное. Они, извините за выражение, не засали, не спрятались, не имея ничего. Они пришли ко мне, я их одел с головы до ног, во что было. И они пошли, зная, куда они идут. И они даже не приняли участие ни в одном бое в своей жизни. И вот для меня это до сих пор остается очень больным этим эпизодом. А к политикам, всем Я обращаюсь с большущей просьбой. Не надо пацанов, а для меня это пацаны, потому что вот 20-30 лет это мои дети, 40-50-70 это мои братья. Не надо их стараться вовлекать в политику. Не трогайте их. Павел, скажите, вот война закончится, чем займетесь? Далі служити буду. Другої професії себе no не видите? No, ну на даний момент поки що ні. Ваше впечатлення від этого ефіру? Познавательно. Перший раз так. Цікаво. Себе показав, людей побачив. <attempting in chemistry> ah, Ваші ребята сейчас дивляться вас? Ну, no, вони хотіли дивитися, але у нас там даний канал не показує. Ну, ми подивимось в інтернеті. У меня огромная просьба, мы когда закончится эта все рекламная пауза, я заберу ребят и мы э, уедем, э, обсуждая конституцию, обсуждая любые договоренности, обсуждая политику, экономику, все что угодно, помните в лице вот этих двух э, лейтенанта и капитана, лейтенант Чайки, капитана Нетребко, э, о том, какую цену мы заплатили за то, чтобы иметь возможность здесь сидеть и умничать о политике, о экономике, о конституции, о чем угодно. Мы живем в мире дуализма, сплошного дуализма. В первой части здесь сидели ребята, мы думали о войне. Только ребята вышли, через минуту мы забыли о том, что в стране идет война. И вот то, что сейчас здесь происходит, у меня внутри все кипит. Просто откровенно, я не знаю, как я сдерживаюсь. Это лохотрон, сплошной лохотрон. Верховная Рада – это лохотрон. Это и, и рассказы о том, что созревший народ, о том, что следующая Верховная Рада будет лучше. Это все лохотрон чистой воды. Основная задача добраться до власти и передел потоков. Ничего больше. Неужели кто-то верит, что коалиция ведет переговоры о каких-то стратегических вопросах? Ну для всех же понятно, что это торговая площадка. Друг с другом торгуются за министерства, за объекты. А извините, к сожалению, результаты голосования показывают, что people have it. Вот что в этой программе для вас было главным? Главное для меня вот это реакция людей. Вы знаете, я думал, что люди будут более осторожны, думая о своем будущем. Оказывается, эмоции имеют большую силу, нежели, ну скажем, предвидение завтрашнего дня. Я никого не защищаю, ни правительства, ни президента. Я везде критикую, на всех передачах. То есть я сказать, что я кого-то, кому-то симпатизирую, это неправильно. Но я знаю последствия. Если мы, народ вот такой, будет продолжать вот а так голосовать за гречку, эмоциями, без рассудка о завтрашнем дне, избрать и депутатов, и правительство, и других будет очень и очень непросто. Надо народу, джерелу влады и ответственности быть очень и очень осторожным. А народ это каждый человек в отдельности. Ваши впечатления от программы, что вам показалось главным? Главным мне показались ребята с фронта. С моей точки зрения, э они тон программе задали, и на самом деле они тон нашей жизни задают. Единственное, что для меня лично понятно, что э, войну на Востоке не выиграть, войну надо выиграть в Киеве. Что для вас в этой программе было самым важным? Э, мне была эмоционально первая часть, когда появились э, ребята с орденами и... Когда я на них смотрел просто, даже не слушал, то у меня были мурашки по коже, потому что эти люди видели то, что ты в жизни никогда не видел, и, я надеюсь, никогда не увидишь. Да? А вторая часть политическая ⁇ это общая часть дискуссии, она не поменяет динамику в стране, это будет дискуссия проходить еще долгое время, в зависимости от того, что произойдет с Кабмином в следующий месяц. Я боюсь, и почему я ратую за смену кабмина. Я боюсь, что если кабмин не поменяется, то вот эти дискуссии в обществе будут еще полгода, еще год, и они всех тормозят. Я думаю, что нужно закрыть страницу за этим старым кабмином, начать чего-то нового. А Тоже что интересно, это что, по сути, олигархи сейчас держат голоса, которые необходимы для выборов, для смены правительства. Да? И это, по сути, общество против, против олигархов. Но это не прозвучало сегодня в передаче, в следующий раз. А что в этой программе было для вас главным? Первая часть. С ребятами. Это моя стихия, это, это мое. А все, что происходило дальше, у меня вызывало только глубокое возмущение и отвращение. А есть что-то, что вы бы хотели сказать, что вы не успели сказать в программе? Ох. Ох, я бы хотел им всем сказать. Они все слишком далеки от народа. Слишком. И, и те авантюристы, аферисты, которые требуют перевыборов... И те идеалисты, которые требуют перевыборов, неважно каких. А все это в конце концов, это все порождение тотальной безответственности. Ну, самое важное в этой программе ⁇ это все же ну, участие в ней двух героев, двух военнослужащих, наконец армия не препятствовало приходу к нам действующих военных. Я думаю, что вот то, как их встретила наша аудитория, то есть вся Украина, мне кажется, что это самое важное. То есть отношение людей к тем, кто воюет на Востоке. В принципе, ну, в общем-то, нас всех охраняет. Было переголосование, и наша оптимистичная аудитория стала все-таки немного более пессимистичной. Если бы вы вот голосовали вместе с ними, у вас к концу э, программы все-таки оптимизм бы уменьшился? А у меня и в начале программы страх. Поэтому и они бы меня не переубедили сегодня. Я бы не... Нет, надежды, надежды, честно говоря, у меня мало совершенно объективным причинам потому что я пока не вижу никаких предпосылок для того чтобы произошло то о чем говорил саша боровик новое правительство уход коррупционеров да, как бы то есть ну такая настоящая серьезная перезагрузка я пока не вижу для этого никаких предпосылок